Короче, сейчас... Блять. Короче. Как вы видите, сейчас пиздец какой сильный ветер. Я сейчас просто иду домой, короче. Хотел просто заснять видео, потому как я иду спокойно домой. Или же спидран. В итоге очень сильный ветер. Меня сейчас уже сдувает. Поэтому я, наверное, видео... Кстати, скоро будет еще новое видео. Подписывайтесь. Ставьте лайки. Спасибо тем, кто смотрел. Короче, сильный ветер на улице. Лед.